Повадился кто-то к бабе-яге кур воровать. Уж она и ночей не спала, и забор новый справила, и кота сторожем поставила. А нет, пропадают куры, и все тут. Кот! Тихо ты! Что будет? Петуха разбудишь. Ой, угощение на славу! Какая жирненькая! Караул! Влипла! Придумано ловко! Попалась воровка! Хо-хо-хо! Вот сейчас кого-то шкуру спущу и коту не прощу. Эй, да это рыжая! Ай, простите, тетенька, это не я. Бабуся, не губи, прости, отпусти. А? Ну ладно, чуть я сегодня добрая. Наказание вам будет такое. Плутовку под замок. Не воруй, лисица, кур, чур, чур. Ни на крыше, ни на ветке. Посиди, лисица, в клетке. А ты, голубок, поди туда. Куда? Эй, не знаю куда. Принеси мне то. Что? Не знаю что. Знала б, сама давно принесла. Есть у меня ключик, отчего он в толк не возьму. Зато он непростой, волшебный, и загадку, и отгадку знает. Найдешь, не знаю что. Отпущу лису, а не воротишься до заката. Хе-хе-хе-хе, ты меня знаешь, шутить не буду. Да мешок не забудь. Пригодится. А что искать? Сундучок? Тайную дверцу, ларчик, замочек, шкафчик, коробочек, а может опилку, а? Ух, лиса, ух, краса, ух, длинная коса. Стала ты меня в историю.